Здравствуйте, дорогие ребятишки! И взрослые тоже здрасте. Сегодня мы с вами откроем посылочку, но не простую и не какую-нибудь там китайскую, а очень даже нашу российскую посылочку из Омской академии МВД России. Ждал я эту посылочку долго-предолго, и шла она ко мне тоже, видимо, очень долго-предолго, потому что порвалась. И на Павелецком вокзале добрые люди заклеили ее скотчем. Во. И даже поставили штампик. Дополнительно заклеены скотчем. Москва, Павелецкий вокзал. Какие молодцы. Поздравляю. Ну, теперь, видимо, пора открывать. Тын-дыры-дын. Ой. Интересно, что там такое лежит? Неужели научно-практический журнал психопедагогика в правоохранительных органах? Точнецко. И как вы думаете, зачем мне этот журнал, да еще в таких диких количествах? Подписка за весь 15-й год. Красота. Сейчас разберемся. Так, это что? Это номер 4. Так. А вот зачем мне этот журнальчик нужен был. Тут просто публикации моей статьи. Вот и чудненько, вот и славненько. Очень хорошая посылка. Побольше таких посылок.